И сейчас на сцене снова Денис Майданов. Флаг моего государства. Страна, поем вместе! Руки, руки, руки выше! Россия, гости, всем большой привет! Моя страна, моя судьба, моя мечта, моя война, моя любовь, моя весна, и я стена. Отчизны сын, страны солдат, так было 100 веков назад. За друга друг, за брата брат, мир этим свят. И каждый свой зажигает очаг, и каждый свой поднимает флаг. И наших душ и сердец костры, как во тьме маяк. Я снова делаю шаг, я поднимаю свой флаг. Сквозь злые ветры, тревог и неверия царства. В этом бою я в строю, я верю в правду свою и поднимаю свой флаг моего государства. Я поднимаю свой флаг моего государства. Здесь 100 дорог, моя земля, моя Москва, звезда Кремля. Здесь кровь отцов хранят поля, и кровь моя. И это то, что я отдам во славу жизни сыновьям. Победы веры, добрый знак, российский стяг. И я снова делаю шаг, я поднимаю свой флаг. Сквозь злые ветры, тревог и неверия царства. В этом бою я в строю, я верю в правду свою и поднимаю свой флаг моего государства. Я поднимаю свой флаг моего государства. Дед и Сириус! Россия, гости, друзья! Выше руки, флаги выше! Сердца выше! Вот так! И каждый свой зажигает очаг, и каждый свой поднимает флаг. И наших душ и сердец костры, как во тьме маяк. Подпоете мне! Мы снова делаем шаг, мы поднимаем наш флаг. Сквозь злые ветры, тревог и неверия царства. В этом бою мы в строю, мы верим в правду свою и поднимаем наш флаг своего государства. Мы поднимаем наш флаг своего государства. Громкие аплодисменты! Денис Майданов! А также представительница Индии Сайли Камбле. Представитель Китайской Народной Республики Дзя И.
Ахмед Аль-Хосани, Объединенные Арабские Эмираты. И Южноафриканская республика Дуду Махова. И Бразилия Мату Миранда. Ну и сейчас с огромным удовольствием хочется предоставить слово автору и идейному вдохновителю проекта BRICS Music Show, заслуженному артисту Российской Федерации, первому заместителю председателя Комитета по культуре Государственной Думы Денису Майданову. Спасибо большое, друзья. Всемирный молодежный фестиваль – это потрясающее, сильное историческое событие. Событие, дающее миру шанс поговорить, услышать друг друга, поговорить о настоящем и о будущем. И я искренне рад, что этот шанс миру снова дает Россия. Я очень рад, что этот фестиваль проходит на нашей территории. И я благодарю всех, кто принял в нем участие и кто принял участие в создании сегодняшнего проекта. Конечно же, творческая группа фестиваля. Конечно же, творческая команда нашего ОНО «Территория первых». Огромное спасибо Президентскому фонду культурных инициатив, который поддержал этот проект. И поклон и благодарность всем нашим друзьям, артистам из разных стран, которые приехали поделиться своим талантом, спеть на своих языках, на русском, поговорить с вами, услышать вас. И самое главное, создать этот мост. Мост из обычной, простой, красивой музыки. Из красивых песен, которые соединяют нас с вами. Музыка – это настоящая мелодия нашего сегодняшнего фестиваля. BRICS Music Show Young Wins. Спасибо всем! Аплодисменты! Денис, спасибо большое. Я буду призывать вас, друзья, к громким аплодисментам благодарности. Спасибо Всемирному фестивалю молодежи, который сегодня обеспечил нам такую искреннюю и доброжелательную публику со всех концов планеты. Спасибо автономной некоммерческой организации «Территория первых». Ваши аплодисменты! Ну и, конечно, Президентскому фонду культурных инициатив, который сделал все, чтобы проект BRICS Music Show состоялся, а самое главное, продолжался в будущем. Вам понравилось? Вам понравилось? Обязательно сделаем еще раз. И не только в России. Я хочу, чтобы мы в каждой стране оказались с нашим замечательным фестивалем. И сегодня первые 5 стран приняли в нем участие. Давайте еще раз поаплодируем этим первопроходцам, людям, которые приехали в Россию, поделились своим талантом. Спасибо. Спасибо большое. Мы верим, что молодые ветра принесут людям глоток свежего воздуха, сделают мир лучше, мы будем узнавать друг друга. We will remember our unforgettable time in Russia as soon as we hear the world famous раздольная Russian song. Активнее, друзья! Под сосною, под зеленою спать положите.
на одном языке. Мы говорим на музыке, слова переплетаешь в строке. Мы говорим на музыке, здесь звучат голоса поверх известных мелодий, зажигая в сердцах ту любовь, что уже не проходит. Вот это да! Вау! Браво, браво всем Спасибо! нашим артистам, а также балету «Марта» и студии Аллы Духовой «Тодос».